Ну все, Колян, снимаю. Вот сбоку вот так вот показываю, что как бы захлест, ничего нету, дыма не идет, понял? Там-то у нас горит, нет? Или там только бумага? Разгорается, сейчас она протянет. Дышится, да? Все отлично. Вьюшки надо показать, что не дымят, ничего, все четко. На, Колян, растопить еще здесь. Ну, разгорается потихоньку. Я еще ему говорил, что может быть. Не горят. Разгорается, Колян, потихонечку. Видишь? Ну и все. Тряпка грязная. Все мокро. Ну да.